Итак, наш любимый хавал. И вот что я сегодня обнаружил. Чисто случайно. Никаким образом я это не слышал, ни из салона, ни из чего. Вроде, когда он заведенный, он не дребезжит. Но мне что-то не понравилось, что вот так болтается, он и стучит. И я решил это исправить. У нас тут 3 точки крепления. Вот раз. Болтик вот здесь вот. Вот здесь вот кронштейн и болтик. Ну, этот кронштейн такой хлюпенький. И 3-я точка, она у нас вон там вон. Сейчас попробую ее вам показать, если будет видно. Вот место. И видно, как он поднимается как раз таки. Там никакого болта нет, там просто пластиковый носик заходит в паз, в отверстие. Вот. И сейчас, в общем, надо открыть, наверное, и что-то туда подложить, какую-нибудь резиновую шайбу. Ну, для этого будем откручивать наш бачок. На 10 здесь и на 10 здесь. Главное не уронить что-нибудь туда в бездну. Второй болтик. Ну вот, 2 болтика открепили, и он теперь спокойно болтается. И у нас есть доступ сюда как раз таки. И вот сюда мы что-нибудь и подложим. Вот этот носик. Вот он сюда заходит. В общем, покопавшись в гараже, нашел вот такую резиночку. Она сантехническая, но в принципе тут никакого ГСМ нету, нагрева нету. Она вполне подойдет. Вот нашел я ее вот от такого носика, от быстросъема садового. Туда она прямо идеально входит, я уже проверил. Ну вот так вот, то есть резиночка и туда носик, и одеваем. Вон там будет теперь резинка между ними. Сейчас закрутим и посмотрим, что у нас получилось. Так, ну все, результат я в принципе уже знаю, я его уже пошатал. Все, никаких шумов, никаких стуков. Вот, бюджет 0 рублей.